Резолюция митинга протеста против произвола оккупационных властей на территории Чеченской Республики Ичкерия. Россия была принята в Совет Европы 28 февраля 1996 года. В то время, когда российские оккупационные войска уже второй год вели тотальную войну против мирных граждан Чеченской Республики Ичкерия, нарушая все нормы и принципы международного права. В качестве своих оправданий убийства мирных граждан ЧРИ политические и военные силы РФ, не представляя никаких доказательств, объявили, что наводят конституционный порядок и борются с терроризмом. Легковерные международные организации и мировое сообщество в целом, без расследования, поверили на слово российским убийцам и решили не вмешиваться во внутренние дела России. В результате такого доверия и невмешательства виновники в массовых убийствах и других страшных преступлениях, чувствуя свою безнаказанность, продолжают совершать эти противоправные деяния, невиданные со времен Второй мировой войны. И в разных странах Европы российские наемные убийцы продолжают убивать и терроризировать чеченских политических беженцев и противников Кремля с целью заставить склонить головы перед оккупантами и прекратить праведную борьбу за свободу и справедливость. Их родственников, которые вынуждены жить в оккупированной Чеченской Республике, подвергают пыткам и угрозам убийства, вынуждая оговаривать, оскорблять членов своей семьи и отказываться от родства с ними. Уничтожаются веками сохранившиеся устои и обычаи, подвергаются риску ориентиры будущего и наносится непоправимый урон взаимоотношениям между народами России и Чечни. Предаются забвению исторические документы, подписанные президентами Российской Федерации и Чеченской Республики Ичкерия. Стираются понятия добрососедства, дружбы, внедряется между нашими народами ненависть, распри, религиозная и национальная вражда с использованием человеконенавистнической риторики. Активно налажена работа по похищениям и убийствам, публичным унижением чести и достоинства простых граждан, кто словом и действиями перечит деятельности преступной оккупационной администрации Чеченской Республики. Преследуются молодые люди, посмевшие выразить в интернет-ресурсах свое мнение, отличное от точки зрения ставленников Путина в Чечне. Насаждается культ насилия с использованием методов, зачастую переходящих грань человеческого восприятия. Вся эта преступная деятельность проводится под руководством ведущей российской партии «Единая Россия» при непосредственном участии членов этой партии, героев России, которые представляют оккупационную власть республики. Мы, участники митинга, состоявшегося 9 октября 2021 года у здания Совета Европы в Страсбурге, требуем от всех высоких международных организаций признать право чеченского народа на свою государственность, потребовать от России прекратить оккупацию Чеченской Республики Ичкерия. Всех чеченских мирных граждан, убитых, раненых, подвергнутых незаконным арестам, пыткам, внесудебным казням и другим преступным действиям во время агрессии, признать жертвами российского государственного террора. Признать вину политического и военного руководства России в кровавых преступлениях, совершенных на территории суверенного чеченского государства. Рассмотреть вопрос о справедливом возмещении морального и материального ущерба гражданам Чеченской Республики Ичкерия, пострадавшим в результате российской агрессии. Прекратить похищение, убийство и преследование политических противников кремлевского режима и путинских ставленников Чеченской Республики. Всех незаконно осужденных участников сил сопротивления признать военными, военнопленными с вытекающими из этого последствиями. Провести расследование по факту угроз в адрес политических противников и критиков Кремля и по результатам расследования виновных привлечь к ответственности. От имени участников митинга президент Международной ассоциации «Мир и права человека» Сайдемин Ибрагимов. Страсбург, 9 октября 2021 года.